Начинается опять. О, вот, все, она победила. Я победила. Значит, я остаюсь амебой, да, она а она переходит на следующий эволюционный этап и становится... я обезьянной? Нет, курица. Или петухом. У нас год петуха в этом году. Да, мы да. выкрутились. Да, да, мы не можем обойти. Потом встречаются... Амебой может встречаться только с амебой. Належного до нього відношення. Скажемо, надання ними саме цієї допомоги або допомоги в роботі з цими групами інвалідності. Роль громадської організації. Обов'язково.

Темно, от дорожек, дороже, далеко от центра, нет транспортного сообщения. И решение. Становись владельцем. Его зовут Его зовут Боб. Боб является другом Ричарда. Эбигейл рассказывает всю историю Бобу, о том, через что ей пришлось пройти, о том, как ее встретил Ричард, о том, что ей Ричард сказал. И вот она такая в слезах рассказывает всю Бобу. Боб ее выслушал, пришел к Ричарду, дал ему в глаз занавес. Итак, друзья, у нас пять действующих лиц. Эбигейл, мама, молодой человек Ричард,

мы Facebook 3К диалог, так точно. Диалог. То есть наша старинка забывает о Facebook. <свес> okay. И мы там находимся.